У нас просто зараз на зв'язку людина, яку ми да не сподівалися в нас в ефірі почути. Це Василь Будик, Це полонений, який зараз у полоні у Безлера перебуває вже 67-й день. Він просто зараз сам нас набрав. Маємо можливість з ним поговорити. Доброго дня! Василь, чуємо вас. Доброго дня. Добрий день, розповідайте, що відбувається. Що зараз? Де, де ви знаходитесь? Чому ви вас затримали? І 67 днів це насправді дуже серйозно. Тобто, ви не мали такого контакту публічного з, зі світом. Добрий день, я зову Василій Будік. Меня задержали старого мая з Веже... матеріалом, який у мене був нарушення телефонів. Ми ребятами журналістами проводили розслідування. соответственно, когда я приехал в Горловку, каким-то образом информация о материале, который находится у меня, были получены службами ДНР, где меня и задержали. Вот. Было, ну, как бы, выдвинуто предположение, что я связан Но Вас 67 было. дней утримают, правильно? Я понимаю, mm -hmm. насточник, точные данные? Да, на сегодняшний день я и еще 13 солдат украинской армии находимся в плену у господина Дестера, находимся в здании АПОПа. Содержание, ну, как бы, на данный момент времени весьма, ну, скажем, хорошее отношение к солдатами украинской армии у Дестера, э, как офицера, как солдатам. То есть, нет никаких высадок, ну, над нами не издеваются, они бьют. Вот. Единственное условие – это наш обмен на некую Ольгу Ивановну э -э, Кулыгину. То есть, нас, хотят, э -э, ну, нас предлагают, э -э, вернее, Берлина предлагает такой вот обмен, как одна девочка на, 15, на 14 солдат Нас было 15, и буквально вот на был освобожден господин полковник Віттен. Тобто О, ще, ще 14 полонених, так? Так, да, 14 полонених зараз у нас. Скажіть, будь ласка, які вимоги, тобто у вас е лише у зв'язку з цим тримали? Як давно вам сказали про те, що вас готові обміняти? Ну, дивіться, е кілька разів вже було е фактично вирішено питання нашого обміну, але кілька разів после этого были дополнительные условия. Вот одним из условий, к примеру, было тому, что Бедлер должен был получить девочку и покинуть территорию Украины. Вот. Вроде такие условия были. Потом э, в следующий раз было предложено уже не покинуть Украину, но оставить горловку без боя в обмен на эту девочку. Ну и, соответственно, отдать нас. Получается, э, что кроме того, как хотят вернее, кроме того, чтобы нас вытащить, еще, наверное, хотят одним выстрелом прекратить войну. Вот. Но я как-то не вижу связи между боевыми действиями. Можно договариваться с Гезлером напрямую о прекращении каких-то боевых действий. Вот. Но вытащить солдат и причем ставить невыполнимые условия, это как-то вот не совсем понимаю позицию господина Порошенко. Скажіть, будь ласка, ви у Горлівці зараз, так? Да, я, я, у зв'язку я, я, з тим, я, я, що відбувається я, антитерористична операція, про те, що бойові дії навколо тривають, тривають, вас кудись переводити, планують, чи ви лишаєтеся на місці? Тобто, поки там. Ні, ні, ми на місці, нікуди нас не планують переводити. Ага українські військові, да. українські військові, які зараз з вами перебувають, вони так само, тобто ну, готові очікують на, на обмін чи там неоднозначна ситуація. Тобто ви однозначно готові да, на те, що я, вас обміняли? 14 на тудо уйдем, как только господин Порошенко там запрос отменять нас на эту девушку. Угу. Вы мало контактите з своїми близькими, рідними, тобто якщо у вас є бажання, чи ми зараз можемо дати вам можливість комусь переказати, просто зараз в прямому ефірі громадсько, можете там у нас є телефон, ми з'ясовуємо це здроблення, вот, у нас є така можливість з вами Вот, наши родные нас поддерживают, мы стараемся их поддерживаться э, всеми возможными силами. Но, допустим, понять наших родных, э, им сложно объяснить, почему стоимость одной девушки э, равняется, ну, вернее, выше, чем стоимость четырнадцати э, человек, которых готовы отпустить. Mm -hmm. То есть никто не может этого понять. Дуже дякуємо вам, Василю. Будемо сподіватися на ваше якнайшвидше звільнення з е, полону і так само тих солдат, 13 людей, які разом з вами там зараз перебувають, будемо сподіватися на конструктивні кроки з боку української влади. Ось так. З боку громадського можемо лише інформувати. Так, господину Парашенку, якщо є така можливість. Так, звичайно, Йо, звичайно. Я би попросив господина Порошенко, ну, прилазити хоч. какие-то усилия для того, чтобы 14 человек, которые здесь находятся уже больше месяца, почти все, вот, делать так, чтобы этот обмен состоялся. И пока еще есть возможность отсюда уйти живыми и невредимыми. Ну, пожалуйста, сделайте с вашей стороны жест, который достоин президента, и вытащите отсюда приказ потому что действительно у нас здесь есть ветки раненые, которые были при задержании еще привезены. И, им, конечно, оказывается медицинская помощь. Но в то же время, что э может быть лучше солдата, которые не находятся в плену. Я, например, не знаю, что еще можно, как можно обратиться э к господину президенту для того, чтобы действительно мы закинули эти стены, несмотря на то, что мы как-то здесь считаемся гостями.